гильзу. сколько я понял, это 7.62. Это боевое оружие, скорее всего, это винтовка СВД со снайперским прицелом. Как, как мне это видится? Стреляли с противоположной стороны. Наверное, это было продиктовано тем, что целили в сердце, потому что он правой стороной бежит в ближней части лица посадки. Понятно, что слева. Нашли территорию, откуда стреляли. Надеюсь, что правоохранители найдут. Кто это сделал, так он таки бежал или ехал? Нет, он бежал он, он бежал, он бежал, он было сюда пропустил. Очень тяжелое повреждение. Это тяжелое только ранение, с повреждением ряда органов. Вот. И, в общем-то, э, с тяжелым кровотечением, шоком. Но кровотечение все остановлено. С шоком были целая очереди Ну, в общем-то, в этой ситуации все, что возможно, сделано. Вы можете сказать, вы угрожает ли его жизнь? Да, да, угрожает. Угрожает, потому что это тяжелая, турокардинальная ранение. В данный момент стабилизировалось на том этапе, что возможно. В наркозе и в условиях шума. А к вам прибыл в сознание? Нет. А сколько длилась операция? Я вам точно не могу сказать. Ну, где-то полтора часа. Вы сейчас? Он находится в операционной, там происходит дообследование, потому что в этот момент как бы транспортировать больного, это нецелесообразно и опасно. Поэтому все дообследования происходят непосредственно в операционной.